Он был смешной, когда, опять же, до нас и шли двое, скажем так, військовослужбовців Российской Федерации, типа на зачистку блиндажа, а и шли с оружием, которое даже не стреляет. Посечено, посечено осколками было, они даже не заметили, они дошли до нас и не заметили, что у них оружие не стреляет. Ты до вас и спробовал стрелять? Ну, один попробовал, да, но у нас там был побратым в мене, царство ему небесное. В плен взяли, короче, их двоих. Но они как бы не сопротивлялись, им сказали, что слаживайте оружие, сдавайтесь в плен. Потом мы уже узнали, то, что у них оружие не стреляет.